больше на год, но не серьезен. Не будет песен жене, не будет песен про осень. Где твои треки, все просят, я как на допросе. Я рожден в ленивый год, 1988. Узнаешь мой стиль? Да, знакомый почерк. Кого-то мама в нет не пускает, нельзя, но хочет. Ночью все уснут, в комментах напишет не очень. Не трогай рэп руками, которыми ты дрочишь. За 24 года много всего изменилось. Для мамы я старший сын, старший сын уже вырос. Для столицы я не местный, без дома, без невесты. Для кого-то гений, для кого-то бездарь. Если честно, думал, песня будет чертовски веселой, не вышло. Старею в 24, злоба, одышка. Не изменяю себе, как не меняется моя стрижка. Быть серьезным в день рождения свой — это слишком. Но я не менялся, на выходных я пьяный весел. По будням я не стекаю в офисе на спинке кресел. Честен для друзей и чертовски честен для песен. Если честность как тату, я бы сам сказал себе бейся. Но весь этот альтруизм со временем только бесит. Альтернативы лишь две: распойся или распейся. Смейся, ведь день рождения праздник не грустный. И только песни как ничто меня приводят в чувство. Ях! Время не повернуть, но скоро 25.